Добре ви знаєте історію свого міста. Кожна вулиця, будинок, провулок зберігають свої таємниці. І це не сухі факти з підручників історії, а життя та судьби людей щасливі та нещасливі історії кохання, доленосні зустрічі та зламані життя. Про все це ми розповімо в передачі таємниці Дніпропетровська. І сьогодні розкриємо секрети комсомольського острову. Саме Комсомольський острів, зберігає чи не найбільше легенд та таємниць, хтось певен, тут дорогою до Києву зупинявся апостол Андрій. Тут читав свої проповіді місцевим жителям, а покидаючи острів, встановив хрест. Поговорюють також, що колись на острові існував монастир. Та достеменних підтверджень цьому не знайдено. Та існував він насправді і нині залишається загадкою. Історія Комсомольського острова пов'язана не з одним народом, які населяли територію нашого міста. Приблизно у 2060 році до нашої ери на острові були поселення німецького плем'я готів. Не виключають навіть вірогідності того, що саме тут знаходилася столиця готів, Данпарштант. Вибір саме цієї місцини для поселення історики пов'язують з вдалим географічним положенням. Наголошують, це не єдиний народ, якому прийшовся до вподоби наш острів. Геродот, который описывает племя скифов, говорит о скифской столице Эскампей. Точно ее не локализируют в пространстве, то есть неизвестно, где она находилась. Но по некоторым имеющимся в его текстах описаниям, косвенным свидетельствам, мы можем локализировать местонахождение этого древнего города, столицы Скифов, тоже на э, этом нашем острове монастырском. Поэтому, так оно было или не так, но остров магически притягивает к себе взоры и внимание людей еще самых древних времен. Впервые протеища комсомольской острый вид апостол Андрей Первозданный розповів доследник нашего края Феодосий Макаревский. Появилась она в 1880 году, то есть мы знаем дату появления этой легенды, дело в том, что местный наш епископ Феодосий Макаревский в своей работе, посвященной истории приходов Екатеринского губернии, он впервые публикует эту легенду. Легенда апостола Андрея то есть, гласит о том, что первый ученик Христа, то есть апостол Андрей, Андрей Первозванный, проповедовал в землях Скифии, как раньше назывались наши территории, это была называемая Скифская епархия. И в первом веке нашей эры да, он доходил до будущего, тогда еще не существовавшего, но впоследствии ставшего появившегося города Киева. И, то есть он шел вдоль Днепра, на север, да, по территории земли которая называлась Кифия и проповедовал христианство то есть нес христианскую э, благую весть и э, по легенде он останавливался в своем путешествии вот, на монастырском острове и скажем так согласно этой легенде он там останавливался потом шел дальше по Днепру в севернее и вот э, с тех времен э, монастырский остров стал таким вот форпостом христианства в наших землях то есть это такой момент что якобы даже установил там крест то есть такая вот легенда есть и э, с тех пор вот э, монастырский остров стал связываться вот, с христианством, с апостолом Андреем. Мандруючи до Києва, апостол був змушений зробити зупинку через непогоду. Комсомольський острів виявився найвдалішою схованкою від бурі. Краса острова настільки вразила апостола Андрія Пірвозданого, що він вирішив трохи затриматись на острові. Тут місцевим він проповідував християнство, наставляв на нову релігію. А відправляючись далі у мандри, встановив хрест на знак перемоги християнства над язичеством. В першому віці нашої ери апостол Андрій Первозванний, один з 12 учнів, учеников Христа. Он путешествовал именно в нашей местности, в Северное Причерноморье, Херсонес. И вот он начал подниматься по Днепру, и якобы он посетил наш монастырский остров. Но в те времена здесь жили язычники, якобы апостол Андрей их просветил, вот он установил крест. И затем апостол Андрей отбыл в Киев. Одна из легенд, которая связана с, принципе, с легендами об апостолах, там очень такой серьезный пласт легендарный, связанный с апостолами, с проповедью апостолов по всему миру. Ну или, по крайней мере, по всему тогда известному миру. І в принципі много легенд, связанных з, з местами, в тому числі местами по всій Європі. Ну і в принципі, я думаю, що, що правдиве, я думаю, достоверное в этой легенде є. Скільки людей, стільки й думок. Чи насправді апостол Андрій відвідав наш острів, достеменно невідомо. Над цим питанням сперечають як представники церкви, так і дослідники. Наш остров імітама що не на прямое отношение к самим першим дням. христианской веры, потому что э, можно даже сказать, что э, на нашем острове э, православие появилось раньше, чем в Киеве. Ну, так это или не так, потому что мы можем даже с вами гипотетически предположить, что если апостол Андрей нет твою веру э, с юга на север, то мы находимся раньше на его пути, чем там город городки. Поэтому э, наше христианство, э, наши христианские традиции даже более древние, чем киевские. Пусть меня не, пусть на меня не обидятся наши киевские коллеги и братья, да. Но тем не менее э, на нашем монастырском острове и э, пребывание апостола Андрея и э, легенда о размещении здесь ведандийского монастыря, как раз именно об этом и свидетельствует. Легенда это связана и с нашим мостовским мостом, то есть с Екатеринославом, но также она связана и с Киевом, потому что согласно преданию э, апостол Андрей установил на том месте, где сейчас стоит Андреевская церковь, установил крест и сказал, что на, ну, такую фразу он приписывает, что на, на этих горах просияет благодать Божья и будет здесь вот город. Легенда про апостола Андрія породила плас нових легенд, наприклад, про появу монастиря на острові, Поговорюють, що історія відвідин острова учнами Ісуса Христа настільки вразила гречиських монахів, які зробили зупинку на острові, направляючись до Києва, що ті вирішили прирвати свою мандрівку і освоїтись саме тут. Хоча знов таки над питанням, чому саме монахи вирішили тут зупинитися, і були вони тут насправді. Дослідники сперечаються й нині, Якоби в дев'ятому віці віку... на территории острова Монастырского был основан православный монастырь византийскими монахами, которые путешествовали из Царьграда Константинополя вверх по Днепру в сторону Киева. И, конечно же, не пройдя мимо нашего острова, они остановились на нем отдохнуть после преодоления порогов. И здесь им кто-то из местных жителей поведал эту легенду об апостоле Андрея, о том, что якобы на этом острове останавливался апостол Андрей. Византийские монахи, проникшись святостью данного места, Видимо, решили э, на этом и остановиться, э, не, не продолжать свое путешествие далее и основать здесь, на этом священном месте, э, монастырь. До сих пор сейчас неизвестно, то есть был этот монастырь или нет. Кстати, э, не так давно, в 2005 году, был найден, э, была найдена монета 9 века византийская, которая была на возле монастырского острова. Но до сих пор э, фундаментальных таких вот раскопок не проводилось на острове, то есть и пока вот эта легенда, она не подтверждена у монастырского острова. Возможно, что, ну как по легенде, в 9 веке здесь э, укрылись от бури монахи византийские во время своего путешествия. А дело в том, что э, монастырское остров находится на важном торговом пути, в котором много путешествовало людей в то время, вот в средние века. Это путь из Варяг в Греки. Это один из важнейших экономических путей, который пролегал из э, Скандинавии в э, Византию и шел к по Днепру. И э, Мацарский остров это было место, где можно было остановиться и отдохнуть перед преодолением э, Днепровых порогов которые начинались уже с территории современного э, старых кадак, села. То есть там был первый Кадакский порог. И этот монастырский остров – это такой остров, который ну, давал возможность отдохнуть и приготовиться к преодолению порогов. И э, вот, возможно, там укрылись эти византийские монахи. По другой версии, это были монахи, не просто укрывавшиеся от непогоды, а монахи э, вот, э, беглые которые бежали из Византии и основали там монастырь, на монастырском острове. Ну, возможно, потому что в то время, это 8-9 век, была… Каноборська єрість, так в Візантії, і е, е, много монастирів, на території, в тому числі і Росії, були основані разбіглими монахами. На острові монахи збудували монастир. До сьогодні достеменних тверджень про те, який вигляд він мав, не зберіглося. Історики можуть лише робити припущення, спираючись на скудні одголоски історії. Монастир, скоріше був піщерним, а піщер, от така от. от, от Сейчас мы посмотрим, то где-то могли быть пещеры на Мостовском острове. Но дело в том, что на западной стороне острова как раз, возможно, и были вот эти, вот, были вот эти выходы породы, которые, которых можно было сделать в пещеры. Но сейчас, после 1932 года, они затоплены. То есть красная часть, она островозатопная, где возможно был монастырь. Монастырь был якобы деревянным, состоял из одной часовни, нескольких келей для монахов. И затем уже вот такая другая часть легенды, она апеллирует к истории киевских князей. Епископ Феодосі стверджує, що з того часу оминути острів не міг жоден мандрівник. Тут перечекала бурю і княгиня Ольга, коли відправлялася у Константинополь. Відвідав остров і Володимир Великий, коли відправився похід на Херсонес Корсунь. Побував на острові і Мстислав Ізяславович, коли розбив половців на річках Орель та Самара. то, что остров находится в русле Днепра и то, что он один из самых крупных, не единственный, но один из самых крупных, находившихся как раз в месте перед порогами, где перед началом порогов всего лишь там пару километров, два километра южнее уже находился первый кадатский порог, то, конечно, на этом острове останавливались путешественники, которые в разные времена стремились совершить путешествия, ну скажем так, по маршруту э, из Киева до и южнее, да, или в Крым, в Херсонец, или в э, Константинополь, Царьград, современную, современный Стамбул. Э, и на этом острове, конечно же, скажем так, отметились различные исторические личности, но они просто не могли аминуть этот остров МИ. Абсолютно любого путешественника, который бы не путешествовал по, Днепре, по Днепру, вы можете сказать, однозначно останавливался на этом острове. Приїзд княгині Ольги наклав свій відбиток на історію острова. Справа в тому, що єпископ Григорій, який супроводжував княгиню, збудував на острові невелику часовню. З часом із цієї часовні виріс ще один монастир. Але і про цей монастир достеменних тверджень історики не мають. Спраючись лише на невелику кількість артефактів, знайдених під час археологічних розкопок, та скудні описи літописців, можна скласти уявлення, який вигляд мав монастир. Ніяких свідятів у монастирі уже не імієм і це Только легенды местные жители передавали эту легенду свято. Однако вот я выскажу такое предположение, что если там существовал монастырь, то он мог быть пещерным. Дело в том, что в это время в средневековье монастыри, как правило, часто располагались в таких пещерах, очень укромных. И мы знаем, что остров монастырский он скалистый. И, наверное, возможно, если археологические раскопки проводить на этом месте, то возможно обнаружить какие-то выходы подземных сооружений. И еще один момент, что когда в 1932 году воды Днепрогресса затопили часть острова Нижнюю, как известно, уровень воды на территории города поднялся где-то на 4-5 метров, то, возможно, часть выхода вот этого монастыря, она может быть и под водой. То есть это вопрос уже исследования диггеров вместе с археологами. Факт того, що монастир міг проіснувати на цій місцині довгий час, також досить сумнівний для деяких дослідників. Територія не захищена, а тому напасти міг будь-хто за що того, що він не дотоплявся в половоді, не розмивався текучими водами, то на цьому острові могли бути якісь то поселення або навіть той же монастир. ведантитки Но с другой стороны он там быть не мог, потому что остров слишком близко к берегу. То есть протоку легко переплыть и захватить этот монастырь ничего, не, труда не доставляло Поэтому действительно, скорее всего, тот монастырь, который там был, основанный ведантийскими монахами по преданию был, на самом деле его там, скорее всего, не было. Он бы там довго не противоположного. Так чи інакше, то за легендою, і цей монастир був зруйнований під час походу хана Батия. Тоді монголо-татарське військо завдало непоправних збитків. Цій місцині, і ще довгий час острів був пустинним. Конець монастиря датирує, датирує монголо-татарським, що якоби в 1240 році війська Батия зажгли этот монастир. От нього не залишилось нічого. Ну, с точки зрения историка, эта легенда, она очень интересна. Безусловно, ну, скажем так, дыма без огня не бывает. Вероятно, там находилось какое-то или святилище, или поселение, потому что очень многие историки, мемуаристы упоминают об этом монастыре. Но вот впервые в источниках монастырь появляется в 17 веке, то есть не в 12, не в 13, а уже в 17 веке. Деякі дослідники припускають можливість того, що монастир був відбудований та проіснував ще деякий час, знов таки спираючись лише на скудні відомства та сумнівні факти. Тому поки існування монастиря на острові переповідають як легенду. Някількими віками поже монастир був адстроєн і працював. Около двох віків. ну а же ніяких абсолютно документальних потверджень іліже археологічних підтверджень тому що тут був монастир, нет. мешканці розповідають історію про аномальні явища на острові, ніби тут є портали для переходу в інші світи. А у 1990 дев'ятсот році місцеві газети облетіла звістка, що з десяток людей відкрили портал на Комсомольському острові та потрапили у інший світ. Вірити цим звісткам чи ні, кожен має вирішити сам, але зниклих людей не знайшли і нині. В этом місце. 呃。Uh были разные аномальные явления, то есть входы в параллельные миры там разные, но тоже это возможно, потому что если говорим, что это место силы, то возможно разные аномальные такие вот эффекты возможны. Ну и есть такое известно, кто да, все приводит этот факт, ну не факт, а то, что было однажды в 1990 году была такая заметка в газете «Непровечерни» о том, что там несколько, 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 несколько человек там исчезло на мастерском острове, то есть якобы как раз исчезла, перейдя в этот некий параллельный мир. Насколько это правда, я не знаю, я самого оригинала этого не встречал, но отсылки к этому видел. То есть, ну, возможно, что это имело место быть. То, что, ну, как, ну, хотя, насколько это достоверно, сложно сказать. Но такие вот разные отсылки к аномальным явлениям на острове, они есть. Более отдаленные в исторические времена легенды, связанные с нахождением на острове Гротов, якобы символизировавшие собой входы, входы в потусторонние миры где-то в районе современного современной церкви, находящейся на острове, церкви святого святителя Николая, якобы можно найти два грота входа в подземелье, которые могут вывести нас совсем в иную реинкарнацию, совсем в иное измерение и прочее. Ну, опять же, все это в большей части мифы и легенды. А поскольку я уже сказал, что остров сложен с самыми древними и довольно плотными э, геологическими породами, то с... ну, я бы не сказал, что науке известна возможность существования в этих породах э, гротов, пещер. И очень сложно искусственно их создать. Доследники висувають думку, ніби на острове захованный кристалл знаний, заполняется место уникальное и ничего подобного в у світі мая. Начнем с того, что Мальдивский остров это так называемое место силы. Ну тут уже можно, скажем так, с этим согласиться, потому что то есть особое энергетическое место, где э, как есть особые, скажем так энергии земли, которые там открываются. То есть они везде в всех местах есть, но вот именно здесь они есть на островском острове. Это подтверждает то, что там раньше находилось старое языческое капище, и на месте его по сути был построен, возможно, монастырь, а сейчас там стоит этот Николаевский храм, уже современный. То есть есть вот эта традиция строительства разных сакральных строений, то есть храмов, монастырей, храмов. То есть всегда христианские храмы, в принципе, строились на месте более древних святилищ. То есть, а древние святилища основывались на каких-то местах особенных всегда, ну, то, что можно назвать местами силы. То есть это действительно, я думаю, что так. А, что касается теории, то, что там есть э, сокрыт, э, вот в западной части острова сокрыт кристалл знаний, как там называют его, некий, который дает сохраняет в себе информацию на случай того, что если национализация погибнет, то можно будет, э, ну, там сохранены все знания основные. То есть, э, ну, это уже не знаю, это такая, так, теория, которая, ну, не знаю, в чем она базируется, и как подтвердить ее или Провірно складно. кажу також на посамління їх серйозно можна ставити. у народі. Існує чимало легенд, переказів та напівфантастичних теорій про події минулого. Сьогодні ми розповіли лише частину, та у наступному випуску передачі таємниці Дніпропетровська ви дізнаєтесь більше.